Рязанская областная специальная библиотека для слепых представляет онлайн-факультатив «Пробуждение души». Рассказ Ирины Пивоваровой «Весенний дождь» читает Алешина Наталья. Не хотелось мне вчера учить уроки. На улице было такое солнце, такое теплое, желтенькое солнышко. Такие ветки качались за окном. Мне хотелось вытянуть руку и дотронуться до каждого клейкого зеленого листка. Ох, как будут пахнуть руки! И пальцы слипнутся вместе, не отдерешь друг от друга. Нет, не хотелось мне учить уроки. Я вышла на улицу. Небо надо мной было быстрое. Куда-то спешили по нему облака, и ужасно громко чирикали на деревьях воробьи. И на лавочке грелась большая пушистая кошка. И было так хорошо, что весна. Я гуляла во дворе до вечера. А вечером мама с папой ушли в театр. И я, так и не сделав уроки, легла спать. Утро было темное. Такое темное, что вставать мне совсем не хотелось. Вот так всегда. Если солнышко, я сразу вскакиваю. Я одеваюсь быстро-быстро. И кофе бывает вкусный, и мама не ворчит, и папа шутит. А когда утро такое, как сегодня, я одеваюсь еле-еле. Мама меня подгоняет и злится. А когда я завтракаю, папа делает мне замечание, что я криво сижу за столом. По дороге в школу я вспомнила, что не сделала ни одного урока, и от этого мне стало еще хуже. Не глядя на Люську, я села за партой и вынула учебники. Вошла Вера Евстигнеевна. Урок начался. Сейчас меня вызовут. Синицына, к доске. Я вздрогнула. Чего мне идти к доске? Я не выучила, сказала я. Вера Евстигнеевна удивилась и поставила мне 2. Ну почему мне так плохо живется на свете? Лучше я возьму и умру. Тогда Вера Евстигнеевна пожалеет, что поставила мне 2. А папа с мамой будут плакать и всем говорить: «Ах, зачем мы ушли в театр, а ее оставили совсем одну». Вдруг меня в спину толкнули. Я обернулась. Мне в руку сунули записку. Я развернула узкую длинную бумажную ленточку и прочла. «Люся, не отчаивайся. 2 – это пустяки. 2 ты исправишь. Я тебе помогу. Давай с тобой дружить. Только это тайна. Никому ни слова. Ялу кво кыл». Меня сразу как будто что-то теплое налили. Я так обрадовалась, что даже засмеялась. Люська посмотрела на меня, потом на записку и гордо отвернулась. Неужели это мне кто-то написал? А может, эта записка не мне? Может, она Люське? Но на обратной стороне стояла Люся Синицыной. Какая замечательная записка! Я в жизни таких замечательных записок не получала. Ну, конечно, 2 – это пустяки. О чем разговор? 2 я запросто исправлю. Я еще раз 20 перечла. Давай с тобой дружить. Ну, конечно, давай дружить. Давай я с тобой дружить буду. Пожалуйста, очень рада. Я ужасно люблю, когда со мной хотят дружить. Ну, кто же это пишет? Какой-то яло кво кыл. Непонятное слово. Интересно, что оно обозначает? И почему этот яло кво кыл хочет со мной дружить? Может быть, я все-таки красивая? Я посмотрела в парту. Ничего красивого не было. Наверное, он захотел со мной дружить, потому что я хорошая.
А что, я плохая, что ли? Конечно, хорошая. Ведь с плохим человеком никто дружить не захочет. На радостях я толкнула Люську локтем. Люсь, а со мной один человек хочет дружить. Кто? Сразу спросила Люська. Я не знаю, кто. Тут как-то непонятно написано. Покажи, я разберу. Честное слово никому не скажешь? Честное слово. Люська прочла записку и скривила губы. Какой-то дурак написал. Не мог свое настоящее имя сказать. А может, он стесняется? Я глядела весь класс. Кто же мог написать записку? Ну, кто? Хорошо бы Коля Лыков. Он у нас в классе самый умный. Все хотят с ним дружить. Но ведь у меня столько троек. Нет, вряд ли он. А может, это Юрка Селиверстов написал? Да нет, мы с ним и так дружим. Стал бы он ни с того ни с сего мне записку посылать. На перемене я вышла в коридор. Я встала у окна и стала ждать. Хорошо бы этот Ялок-Вок-Ил прямо сейчас же со мной подружился. Из класса вышел Павлик Иванов и сразу направился ко мне. Так, значит, это Павлик написал. Только этого не хватало. Павлик подбежал ко мне и сказал: «Синицына, дай 10 копеек». Я дала ему 10 копеек, чтобы он поскорее отвязался. Павлик тут же побежал в буфет, а я осталась у окна. Но больше никто не подходил. Вдруг мимо меня стал прогуливаться Бураков. Мне показалось, что он как-то странно на меня взглядывает. Он остановился рядом и стал смотреть в окно. Так, значит, записку написал Бурлаков? Тогда уж лучше я сразу иду. Терпеть не могу этого Бурлакова. Погода ужасная, сказал Бураков. Уйти я не успела. Да, погода плохая, сказал я. Погодка хуже не бывает, сказал Бураков. Жуткая погода, сказала я. Тут Бураков вынул из кармана яблоко и с хрустом откусил половину. «Бураков, дай откусить!» – не выдержала я. «А, оно горькое!» – сказал Бураков и пошел по коридору. Нет, записку он не написал. И слава богу, второго такого жадины на свете не найдешь. Я презрительно посмотрела ему вслед и пошла в класс. Я вошла и обомлела. На доске огромными буквами было написано «Тайна Ялок-Вок-Ил плюс Синицына равно любовь, никому ни слова». В углу шушукалась с девчонками Люська. Когда я вошла, они все уставились на меня и стали хихикать. Я схватила тряпку и бросилась вытирать доску. Тут ко мне подскочил Павлик Иванов и зашептал в самое ухо. «Это я тебе записку написал». «Врешь, не ты». Тогда Павлик захохотал, как дурак, и заорал на весь класс. «Ой, умора! Да чего с тобой дружить? Вся в веснушках, как каракатица, синица дурацкая». И тут не успел я оглянуться, как к нему подскочил Юрка Селиверстов и ударил этого болвана мокрой тряпкой прямо по башке. Павлик взвыл. «Ах так! Всем скажу! Всем! Про нее скажу! Как она записки получает! И про тебя всем скажу! Это ты ей записку послал!» И он выбежал из класса с дурацким криком: «Ялок-Вок-Ил! Ялок-Вок-Ил!» Уроки кончились. Никто ко мне так и не подошел. Все быстро собрали учебники, и класс опустел. Одни мы с Колей Лыковым остались. Коля все никак не мог завязать шнурок на ботинке. Скрипнула дверь. Юрка Селиверстов всунул голову в класс, посмотрел на меня, потом на Колю и, ничего не сказав, ушел. И вдруг все-таки Коля написал. Неужели Коля? Какое счастье, если Коля. У меня сразу пересохло в горле. «Коль, скажи, пожалуйста», — еле выдавила из себя я, «это не ты случайно?» Я не договорила, потому что вдруг увидела, как Колины уши и шея заливаются краской. «Эх ты», — сказал Коля, не глядя на меня,
Я-то думал, ты, а ты... Коля!» – закричала я. «Так ведь я...» «Болтушка ты, вот кто!» – сказал Коля. «У тебя язык как помело, и больше я с тобой дружить не хочу. Еще чего не хватало». Коля наконец справился со шнурком, встал и вышел из класса, а я села на свое место. Никуда не пойду. За окном идет такой ужасный дождь. И судьба моя такая плохая, что хуже не бывает. Так и буду сидеть здесь до ночи. И ночью буду сидеть. Одна в темном классе. Одна во всей темной школе. Так мне и надо. Вошла тетя Нюра с ведром. «Иди, милая, домой», — сказала тетя Нюра. «Дома мамка заждалась». «Никто меня дома не заждался, тетя Нюра», — сказала я и поплелась из класса. Плохая моя судьба. Люська мне больше не подруга. Вера Евстигнеевна поставила мне 2. Коля Лыков. Про Колю Лыкова мне вспоминать не хотелось. Я медленно надела в раздевалке пальто и, еле волоча ноги, вышла на улицу. На улице шел замечательный, лучший в мире весенний дождь. На улице, задрав воротники, бежали веселые, мокрые прохожие, а на крыльце, прямо под дождем, стоял Коля Лыков. «Пошли», — сказал он, и мы пошли.